На лошади пахал, на буйволах пахал, а вот за рулем комбайна первый раз сижу в Ставрополе, хлеб убираю, бьюсь за урожай, чтобы наполнить закрома Родины. Комбайн офигенный, американский, называется New Holland. Стоит, только сядьте, если стоите, полмиллиона долларов. Кондиционер, чистота, компьютер, все показывает. Вот скорость, опа, ну, управляется, конечно, с непривычки. Не очень, сейчас за мной вот такая вот полоса. А я сижу такой гордый, потому что не фигней занимаюсь, как обычно, языком молю. А вам хлебушек собирает, пшеница.